Хочется начать неделю с чего-то позитивного. Новые стихи поэта Андрея Орлова «Орлуши». Присяга для новых граждан РФ. Под российским триколорным флагом пол мужской в своем уме не пьян. Я сегодня приношу присягу, становясь одним из россиян. Я клянусь быть честным, как Усманов, как Медведев на зарплату жить, как Чубайс не воровать в Роснана, как Шойгу Донбассом дорожить. Как няш-мяш кричать, что Крым – Россия, славить русский мир, как Симонян, бить по гнусной роже, что есть силы всех, кто в чем-то против россиян. Если скажут есть блины с лопатой, получать дубинкой по спине, повторить в Берлине 45-й и держаться, если денег нет. Обещаю ненавидеть геев, ездить с голым торсом на коне, жить от всей планеты сатанея. Гадом буду, честно, верьте мне.